Что-то, говорит, у меня с машиной случилось. Стучит, говорит, почему-то вся. Она говорит? Да. Вот. Японцы, наверное, с ума сойдут, если увидят в таком состоянии Prius. Вот. Что-то, говорит, у меня стучит. Амортизатор. Вот сейчас самое интересное. Впереди, говорит, еще ничего, говорит, а вот сзади, говорит, что-то стучит, блядь. Паш, пошевели балку, блядь. Телега. Да это вообще, блядь. Я говорю, японцы, блядь, памятник такому Приусу поставят, блядь. Ты отсюда засними. Да. Вот как-то так, блядь. Гонка. Гонка, блядь.